Идея у меня открыть частную клинику зародилась еще в России, когда я работал. После возвращения, немножко осмотревшись, там чуть-чуть поработав в разных клиниках, здесь, в Аше, затем все-таки организовал частную клинику. Ассаламу алейкум. Я решил начать с той местности, где я родился, и это побудило меня именно открыть ворование. Пришла информация про Accelerate Prosperity, и я решил подать заявку на участие. Когда уже мне одобрили участие, мы начали обучаться. Обучение в первую очередь мне помогло вообще выиграть проект, потому что я не знал, как вести себя, как презентовать свой проект, как упаковать свой проект. Обучение в первую очередь мне этому научило. В процессе бизнеса то, что я получал, уже по сей день я вспоминаю, периодически смотрю там, где какие там записи себе делал. Это мне каждый день помогает. После участия в Accelerate Prosperity нам удалось построить новое здание. Изначально мы на одноэтажном маленьком здании работали. Сейчас у нас трехэтажное здание. У нас увеличились койки, помещения, где мы больше можем принимать пациентов. Новые технологии начали закупать. Сейчас запустили хирургическое направление. Открыли впервые в Араванском районе в частной клинике хирургическую операционную. Начали хирургическую деятельность. Сейчас проводятся уже операции. Раньше этого не было, то есть только в государственной больнице у нас операционная была. В данном кабинете проводятся все гинекологические процедуры, начиная от ультразвуковой диагностики, кольпоскопия проводится, затем если какие-нибудь патологии выявляются уже в виде эрозии шеи, матки или там еще какие-то там подозрительные на онкологию болезни. Во время кольпоскопии выявляются. Дальше, если необходимость есть, прожигание шейки матки, есть такая процедура. Это все проводится здесь. По статистике, благодаря этому, что мы стали вовремя брать цитологию, и благодаря кольпоскопии внедрения обучения в Кыргызстане врачей, снизились показатели онкологии, именно рака шейки матки. Мы хотим дальше расширяться, потому что бизнес требует всегда расширения. Если не расширяешься, бизнес когда-нибудь он просто сядет и перестает жить. Поэтому это необходимость. В плане масштабирования по всему Кыргызстану вообще планы есть расширяться. В городе Ош первоначально, наверное, будем филиал открывать, а дальше уже посмотрим. Бизнесмен, он должен всегда получать новое образование. Это наука само по себе. Это раз. Во-вторых, нетворкинг. Постоянно общаться нужно. Новые знакомства. Постоянное общение с людьми. И третье, это надо всегда сдерживать обещания, выполнять данное слово, быть пунктуальным и не подводить своих партнеров, свою команду.